Всем приветики, это туториал на скин Aesthetic Pro. Так, сначала сделаем базу. Так, сейчас я объясню и покажу. Так, одежда White. Тут ничего. Тут то же самое, как в футболке. Теперь я тороплюсь, потому что я в школе сейчас. Так, тут сумки Бэйби. Так, вот этого ребеночка берем. Далее. Я делаю стрелочком, вы можете. А вот. Тут то же самое, как в волосах. Тут с Афиной. А тут Джой. Я быстро снимаю, поэтому слушайте меня быстро. И в очках еще... Ой. Вот это берем. Ну, этот мини-туториал закончен у нас. Если тут хотя бы наберет 50 лайков, я сниму второй туториал, только не на Кроку, а на Мисс. Всем пока!